Ее остановили у входа на стрельбище из-за ее выцветной куртки и старой винтовки, которая выглядела так, будто ее вынули прямо из музея. «Вип-сектора не для потерявшихся и заблудших», — сказала администраторша, скользнув по ней взглядом так, будто Харпер была беженкой. Какой-то избалованный мальчишка фыркнул. «Теперь сюда пускают уборщиц и техперсонал». Харпер промолчала. Она просто достала свой вип-пропуск и прошла вперед, сквозь смешки, сквозь насмешки, пока 10 ее идеальных выстрелов не заткнули всех. Хаутаурн Елити Рейндж был храмом точности, стекло и сталь сверкали под калифорнийским солнцем, словно отполированная пуля. Внутри воздух был насыщен порохом и привилегиями. Каждая дорожка — витрина для ультрабогатых, высокопоставленных военных и спортивных гениев. Черный мрамор отражал светодиоды, а цифровые табло сияли именами, которые что-то значили. Дети сенаторов, олимпийцев, техномагнатов. Членство здесь было не просто оплатой, это была целая кровная линия, стоившая дороже, чем ипотека большинства людей. На стенах золотые рамки с фото чемпионов мира, взгляд холодный, как их меткость. Снаружи бархатная веревка отделяла элиту от недостойных. И сегодня Харпер Лейн стояла по ту сторону. Ее выцветшая оливковая куртка и поношенные джинсы — кощунство на фоне идеально подобранного тактического снаряжения, проходящего мимо. В 23-м году Харпер была тихой силой, красота необработанная, настоящая. Рыжеватые волосы, собранные в свободную косу, отблескивали, как тлеющие угли. Ее карие глаза, острые и прямые, обладали глубиной, от которой могло остановиться сердце. Старую винтовку М1 Гарнт она несла через плечо, дерево отполировано десятилетиями, как кусок истории. Ее отец, полковник Томас Лейн, был легендарным снайпером, тенью, который завершал конфликты одним выстрелом. Он учил ее дышать вместе со спуском. После его смерти Харпер поклялась почтить его наследие. Но толпа видела лишь никого, девчонку с барахолки. Ее присутствие было оскорблением для их исключительности. Администратор, Дерек, с блестящей стрижкой и улыбкой лезвием, встал на пути. «Это не место для обычных людей», — протянул он громко, чтобы все слышали. «Вип-зона для членов клуба, а не для такого». Он смерил взглядом ее винтовку и куртку. Мальчишка в спортивном костюме за $4000, Коннор Блейк, сын хедж-фондового магната, ухмыльнулся. «Теперь сюда пускают швабры и техслужбу». Харпер коснулась пальцами пропуска, старой карточки, выданной ее отцу бывшим командиром, заработанной кровью и верностью. Она протянула его, голос ровный. «Я гость». Улыбка Дерека дрогнула, когда сканер засветился зеленым, но он отступил, пробормотав. «Ошиблись, видно». Толпа расступилась, а смех стал коридором позора, пока Харпер шла внутрь. В лаунже прямой эфир со стрельбища превратился в цифровую виселицу. Телефоны сияли, члены клуба выкладывали записи в сеть, подписи словно публичная казнь. Шутница с помойки, писали под фото ее изношенных ботинок. Она, позор, опубликована сыном конгрессмена. Ванесса Коул поднялась, голос громкий, захваченный прямой трансляцией. «Посмотрите на нее», думает, что может стрелять вместе с нами. Это вам не свалка. Толпа ревела. Кто-то выкрикнул. Она, наверное, пропуск из мусорки достала. Харпер не дрогнула. Но лицо ее матери, смотрящей прямой эфир из больницы, побледнело от каждой насмешки. Зал гудел, ярость публики кипела, наблюдая за травлей. Лейновые дорожки тянулись на 50 метров под высоким потолком. Цифровые экраны фиксировали каждый выстрел, вентиляция смешивалась с сухими хлопками огня. Харпер шла под взглядами, будто трещина в зеркале. Богатенький Тайлер Рид развалился в кресле,
его винтовка за 12 тысяч стояла рядом. Теперь даже уборщиц впускают. Издевался он. Она что, мишени полировать пришла? Его компания смеялась, бросая под ноги Харпер стреляную гильзу. Инструктор профессор Лора Ванс шагнула вперед. Это крайне нерегулярно. Хаутаурн для профессионалов, а не для благотворительности с музейными экспонатами. Толпа захлопала. «Уходите, и мы забудем этот позор», — добавила она. Но Харпер лишь поправила винтовку. В ее глазах сверкнула тихая решимость. В вип-секторе Ванесса Коул, блондинка с модельным контрактом и оптикой за 6 тысяч, взглянула на Харпер. «Это тренировочная площадка, а не дешевое кино о войнушке». Соцсети взорвались. «Кто эта нищенка? Уберите ее!» Главный тренер, полковник Ремонт Пирс, буркнул. «Ты вообще знаешь, какой стороной стрелять?» Харпер мягко ответила. «Разберусь». Толпа захихикала. Золотой мальчик стрельбища, миллиардерский наследник Итан Колдуэлл, только что выдал 9,9, 9,8, 9,7, табло сияло. Он повернулся, увидел Харпер и улыбнулся как хищник. «Если победишь меня, сразу уйду. Но если выиграю я, убираешься, уборщица». Смех взорвался. «Без давления, милая», — прошептал он. Харпер кивнула. Насмешки не прекращались. Коннор подошел ближе. «Твоя винтовка — окаменелость. Развалится раньше, чем выстрелит». Он кинул палочку для кофе ей под ноги. «Подними, уборщица». Ванесса бросила. «Уезжай домой, пока ногу себе не прострелила». Тренер Пирс покачал головой. Время тратить ни на кого. Харпер методично заряжала винтовку. Ее мать на экране плакала. Лента соцсетей кипела. Металлолом стрелок. Фейк. Тайлер Рид гаркнул. Что она вообще здесь делает? Это наш тир, а не столовая для бедняков. Под одобрительный рев толпы. Девушка в брендовом жакете бросила смятый листок под ноги Харпер. «Подбери, уборщица». Харпер не шелохнулась. Ее взгляд впился в дальнюю мишень. Генерал в отставке пробормотал. «Вот что бывает, когда пускают по стипендиям. Ни дыхания, ни навыков». Толпа согласилась, снимая Харпер на телефоны. «Ты ходячий позор!» — крикнула Ванесса. «Уходи!» «Да она вообще не стреляла ни разу», — добавил Коннор. «Пропуск точно украла». Смех резанул воздух. Пальцы Харпер коснулись винтовки, легкая дрожь — единственный знак напряжения. Но лицо оставалось спокойным. Тишина стала стеной, защищающей ее от их презрения. Итан стрелял первым. Его движения были плавными, винтовка — продолжением его воли. Табло вспыхнуло оценками, почти идеальными, его кучность — как тугой кулак. Толпа взревела, захлопала, направив ухмылки в сторону Харпер. «Удачи, секонд-хенд», — бросил Итан, самодовольно ухмыляясь, вызывая ее рухнуть под давлением. В комментариях прямого эфира один за другим ползли насмешки. Ей конец. Она никогда это не переплюнет. Харпер вышла на линию. Ее старенький М1 Гарнт лежал в руках уверенно и спокойно. Толпа притихла, телефоны взмыли вверх, все ждали ее позора. Она выдохнула, застыв, будто в нее влили сталь. Далеко впереди, на расстоянии 50 метров, крошечная красная точка дрожала в центре ярко освещенной мишени. Аудитория задержала дыхание, в их венах кипела ярость за то, что ее так унизили. Первый выстрел, и табло издало тихий звон, разрезавший тишину. «Случайность», — фыркнул Тайлер, скрестив руки. Харпер не моргнула. Второй, снова звон, резче, чем прежде. У Ванессы дрогнули пальцы, оптика съехала. Третий, и система выдала мелодию,
звучащую только тогда, когда стрелок демонстрирует невозможную точность. Смех толпы затих. «Везение!» — буркнул Коннор, но голос у него сорвался. Харпер оставалась спокойной, ее карие глаза были прикованы к мишени. Зрители в прямом эфире придвинулись ближе к экранам, чувствуя, что назревает буря. Четвертый выстрел заставил мелодию прозвучать снова, громче, настойчивее. У тренера Пирса дрожали руки, зажавшие планшет. Следующий выстрел, и кто-то уронил гарнитуру на пол. Еще один, и на всем стрельбище стояла мертвая тишина. Все смотрели только на Харпер. Ее выцветшая куртка горела под светом прожекторов, как знамя. Улыбка Итана исчезла. Челюсть напряглась, глаза сузились. Прямой эфир взорвался. Кто она такая? Это невозможно. Харпер слегка поправила хват. Ее движения были точными, почти священными. Гнев толпы сменился благоговением. Каждый ее выстрел укреплял в людях веру в нее. С каждым попаданием их лица бледнели, смех гас. Ванесса сорвала с себя оптику, ее руки дрожали. Тайлер опустил взгляд. Телефоны опустились, никто уже не хотел снимать собственный позор. И, наконец, последний выстрел. Идеальный. Пуля вошла точно в центр, перекрыв первый выстрел так, что между ними не было даже миллиметра. Табло вспыхнуло сообщением о новом рекорде. Система проиграла торжественный сигнал, и над залом разнесся голос. Рекорд объекта побит. Харпер опустила винтовку. Дышала ровно. Ее спокойный взгляд скользнул по притихшему залу. Аудитория взорвалась, сердца людей взлетели вместе с ее победой. Все их насмешки исчезли, будто их смыло огнем. Она повернулась к ним, тихая, устойчивая, как сталь. «Мой отец учил меня стрелять, когда мне было 6, — сказала она, голос мягкий, но пронизывающий. Он был лучшим снайпером в своем подразделении. Пока вы учились нажимать двойной клик мышкой». Толпа расступилась. Голов опустились. Их собственная жестокость давила им на плечи. Тренер Пирс, бывший морпех, поднялся. В его глазах блестело уважение. Он начал хлопать, медленно, гулко. Один. Потом второй. Затем весь зал. Аплодисменты росли, превращаясь в волну признания. Итан стоял неподвижно, лицо пылало от позора. На табло сияли два имени, его и Харпер. Разница между ними была как приговор. Едва заметная улыбка Харпер, теплая и светлая, ударила его сильнее любого выстрела. «Я был идиотом», — сказал он, голос сорвался, прямой эфир жадно ухватил каждое слово. «Ты не просто лучше, ты недосягаема». Толпа притихла еще больше. Их насмешки висели в воздухе, как грех. Итан посмотрел на нее иначе, без высокомерия, с поражением и уважением. Комментарий в эфире мигнул. Он закончен. Она — королева. Тренер Пирс громко произнес. «Мистер Колдуэлл, ваш результат больше не является стандартом. Освободите место». Итан опустил плечи, но взгляд не мог оторвать от Харпер. В ее тихой улыбке было больше величия, чем в их всех вместе. Толпа взревела. Поражение Итана и взлет Харпер сплелись в один миг. Итан шагнул вперед. «Я ошибался. Ты невероятная». Харпер слегка улыбнулась, тепло, искренне. Он чуть не задохнулся от ее взгляда. Тренер подошел к ней. «Это была лучшая стрельба, что я видел за 40 лет. Твой отец бы гордился тобой». Директор стрельбища, генерал Маркус Тейт, выступил вперед. Свет от ламп подсвечивал его серебристые волосы. Харпер Лейн переопределила понятие мастерства, прогремел он. Ее результат — новый ориентир для Хаутаурн. Он повернулся к персоналу. Те, кто ее унижал. Дерек,
профессор Вэнс, отстранены. Здесь ценится талант, а не статус. Толпа ахнула. Виновные съежились. На экране появилась цифровая табличка. Харпер Лейн. Рекордсмен. Она стояла, спокойная, сияющая. Ее выцветшая куртка стала символом победы. Один за другим зазнавшиеся члены элиты скрывались, утопая в собственном стыде. Итан Лингерт рядом, растерянный, очарованный. Когда толпа разошлась, он подошел ближе. «Можем поговорить. Я тебе всем обязан». Харпер улыбнулась тепло, и он потерял дар речи. «Кофе — это начало», — сказала она мягко. Сотрудники стрельбища прекратили разговоры, уважение к ней теперь было очевидно. Ее имя ввели в таблицу лидеров навсегда. Все стояли, охваченные благоговением. Их прошлые насмешки были теперь лишь горькими тенями. Одна молодая спортсменка подошла вперед, голос дрожал. «Я была не права, что смеялась. Вы — то, чем должен быть этот тир». Люди кивнули. Аплодисменты взлетели вновь. Прямой эфир заливался восторженными комментариями. Она изменила все. Харпер инспайрс. Даже генерал, насмехавшийся раньше, теперь хлопал, красный как рак. Харпер стояла спокойно. Ее теплая улыбка была сильнее любого выстрела. Эта победа стала маяком для всех, над кем когда-то смеялись. Через месяц Харпер и Итан начали встречаться. Его мир менялся, когда он смотрел на нее, девушку, для которой сила была честно заработана, а не куплена. Через 3 месяца он сделал предложение. Кольцо было простым, как она. Идеальным. Они поженились тихо, вдали от камер. А на стене элитного стрельбища появилась табличка. Харпер Лейн, рекорд 100. Хранительница стандарта. Хаутаурн Елите Рейндж больше не принадлежал элите. Он принадлежал ей. Девушке в выцветших джинсах. Девушке, которая заставила замолчать весь зал 10 безупречными выстрелами.